Недавно наша организация подписала с двумя организациями договор о сотрудничестве. Это организация ⁇ Новое сердце ⁇ и организация ⁇ Видоображение ⁇ И благодаря тому нашему сотрудничеству был организован такой э, конкурс талантов, там где могла принять вся молодежь независимо от того, есть ли физические какие-то трудности с передвижением или нет. Этот конкурс был специально сделан для того, чтобы показать, что благодаря нашим талантам и нашей фантазии у нас нет никаких физических ограничений, и мы можем делать все, что хотим. Количество участников 30 человек было. Номинации были картины, handmade, потом картины из бисера, графика, стихи были так же самое, танцы, новое направление, субкультуры, это хип-хоп направление, это битбокс был, потом речитатив. Цель мероприятия – это показать, что все люди в принципе одинаковые, и не надо смотреть на какие-то физические недостатки. Для меня творчество, занятие на творчество это какой-то выход эмоций, это что-то вот ты пытаешься созидать, то есть это и как бы природу пытаешься показать, пытаешься выразить свои какие-то мысли, какие-то эмоции, подчеркнуть, что главное, что второстепенное при помощи вот этого вот моего творчества плюс как бы ну, какое-то э, эмоционально зарядиться позитивом э, вообще творче... занятие творчеством это очень важно американцы даже проводили э, опыт и исследования по поводу того как влияет творчество на состояние человека некоторым людям даже приходилось отказываться от медикаментозных препаратов то есть вот когда человек впадает там в депрессию или еще или еще вот какие-то негативные состояния Эмоциональное состояние, то при помощи творчества он излечивается и не использует никаких комменты. Поэтому ну, это очень это, это, это очень важно, это нужно, это нужно в себе леять. Неважно на каком это уровне, это в первую очередь ты делаешь для себя, для своей собственной души, мыслей, потому что когда ты с творчеством, ты мыслишь позитивно, ты думаешь хорошо о людях, окружающих. Ну, в общем, вот так вот.